Всем привет, добрый день, здравствуйте. Итак, тема сегодняшнего видео: как при помощи современного гаджета, такого как iPhone, да, разжечь костер. Ну, многие, наверное, вернее, не многие знают о тайных кнопках, о тайных таких вот вещах, функциях, которые заложены в современные гаджеты, но которых мы не знаем. И, возможно, это в любом телефоне такое есть, да? Как при помощи вот этого телефона подкурить, да, или там разжечь костер, казалось бы, да, оказывается, это возможно. Вот сейчас мы и посмотрим. Я вот возьму как бы обычный телефон, открываю коробочку, вот он, пожалуйста. Тут инструкции, как работать. Ну, инструкции, вот видите, многие инструкции, как бы то перевод неправильный, то еще что-то, и мы многого не знаем. Так вот, открываем. Ну, тут вот у нас наушники, но это не важно. Вот, достаем, да, вот. Этот еще ничем не обклеен, да, у него нет наклеек, как на этом. Вот это уже старенький. Они практически ничем не отличаются. Те же самые кнопочки. Вот. Тут же и вот и для сим-карты есть, и вот здесь тоже, видите. Все как обычные телефоны. Но если вот эту вот кнопочку сначала потянуть вверх, а затем налево, вот так, и одновременно потом нажать вот так, то получается, вот я сейчас потушу свет, то получается, вот видите, горит огонь. То есть вот такая функция у нее есть, да? А многие-то об этом и не знали, да? Вот они имеют и айфоны, а костры разжигать не умеют. Вот. Вот такое вот, что-то зажег я, разжег. Ну, все уже поняли, что это шутка. Конечно же, это не настоящий iPhone, а это вот настоящий iPhone. Вот видите. Вот он включается. Этот же у нас этой кнопкой не включается. Хотя вот отличить их невозможно. Ну, по весу, да, по весу. Ну, этот немножко тяжелее. Это действительно четвертый, он тяжеленький такой. Этот полегче, ну, тоже, в общем, такой солидный. Вот. Ну, а так ничем не отличаются. Кроме того, что это телефон в правой руке, а в левой руке это вот такая зажигалка. Ну, действительно, по многочисленным просьбам меня просили представить эту зажигалку поподробнее. Ну, а что подробнее тут рассказывать? Вот. Ну, в виде айфона сделана вот такая зажигалочка. Вот и она заряжается, видите, вот. Вот сюда заправляется газ. Она регулируется. Вот. Здесь у нас это пьезозажигалка. Но причем это от... Видите, вот смотрите. Я нажимаю кнопку. То есть электрическая, да? Значит, там есть батареечка, которая при одном нажатии дает нам вот такой бесконечные такие вот искры. И вот она работает вот так вот. А так внешне он ничем не отличается. Вот, где тут? Вот так вот мы разжигаем при помощи айфона костры. Разбирать я его не буду, да и незачем. Да, ну что там, обычный газ, обычные батарейки. В общем-то, больше сказать нечего. В общем, аналогичный вот настоящему. И размер у него, и толщина. Вот. Полностью сделан вот одинаково. Ну, я думаю, что я удовлетворил просьбу многих, кто просил поподробнее остановиться на вот такой вот интересной зажигалке, я бы сказал. Ну что ж, до новых встреч! Если какие-то зажигалки вас заинтересовали, их у меня очень много, то я могу каждую индивидуально представить и поподробнее о ней рассказать. Вот. Так что обращайтесь, говорите. Ну, до новых встреч, всем добра, подписывайтесь на канал. Кто подписался, всем спасибо.